Добрый день, дорогие друзья, дорогие друзья. Рад снова быть в эфире, прямой эфир с вами. Я немножко подожду. Слава Богу за то, что Бог дает возможность еще раз увидеться с вами. Для тех, которые, возможно, будут первый раз, меня зовут Приск, я нахожусь в Монреале и являюсь вашим братом во Христе Иисусе. И спасибо, приветствую, дорогой брат Димов, приветствую, благословение, жене, всем вам, дорогие, которые здесь. Вы можете отмечать, вы можете писать некоторые комментарии, всегда хорошо знать, что ты не один, но что ты с людьми. Приветствую, Давид, приветствую вас, дорогие, я рад, Иисус на троне сегодня. И на самом деле это хорошее время. Аллилуйя, слава Богу. И правда, я не знаю, в течение недели мой аккаунт был заблокирован, я не имел права проводить онлайн встречи. Вообще ничего такого не сделали, ничего такого не публиковали. Я не знаю, почему я написал, чтобы каким-то образом объяснили, но никто мне ответ ничего не дал. То есть я был заблокирован на неделю, без права транслировать онлайн. Но сегодня попробовал посмотреть, что сейчас теперь работает. То есть они, по крайней мере, сдержали свое слово, что на неделю меня заблокировали. Итак, Иисус все еще на троне. Дорогие друзья, сегодня я хочу с вами поделиться только простым стихом из Библии. Это Колоссянам 1 и стих 17. Я говорю простым, не потому что он настолько просто, но простым, потому что во всем, все именно в нем включено. Написано тут такие слова. И он есть прежде всего, и все им стоит. Речь идет об Иисусе Христе. Он есть прежде всего. Дорогие друзья, Библия говорит нам, что Он есть прежде всего, что Иисус Христос есть прежде всего. Другими словами, Он был всегда. Мы с вами очень часто обращаем внимание на всего. То есть на все, что вокруг нас. Галактику, Земля, все, весь мир материальный, весь мир, который окружает нас, мы на него обращаем внимание. И нам кажется, что именно только это есть. Послушай, это неправильно, и это ошибочное понимание. Да, все это есть, все, что вокруг нас есть. Но Библия говорит, что Он есть прежде всего. Поэтому, насколько твой ум может позволить тебе вернуться назад. Настолько ты должен понимать, что и до этого, еще в начале был Бог. Он есть прежде всего. И Библия говорит, что Он сущий от начала. Христос, Он сущий от начала. Христос есть, Он был в начале всего. Он не появился путем эволюции. Христос не эволюционировал, не чтобы стать таким. Нет. Он был всегда. И Библия говорит, кроме того, что Он был прежде всего, Библия утверждает, что все им стоит. Другими словами, все, что в этом мире, что весь мир до сих пор есть, потому что Он позволяет миру быть. Весь мир до сих пор есть, потому что Христос позволяет. Все держится силой Его. Спасибо тебе, дорогой брат Ролан Масамба. Пусть Бог благословит тебя. Он есть прежде всего. Христос есть прежде всего. И Его силой Вселенная держится. И в одном стихе в книге Откровения написано, знаете, благословение и слава, премудрость, сила и честь, ибо им сотворено все, и все по Его воле существует и сотворено. Все по Его воле существует и сотворено, святые Божьи люди.
И все, что вокруг нас происходит, всю эту ситуацию, что бы ни было, что бы ни происходило, что бы ты ни проходила, какая бы ни была ситуация у тебя, какая бы ни была ситуация у меня, какие бы ни были сложности или трудности, я хочу тебя уверить, что Бог в курсе. Бог в курсе. И, конечно, я понимаю твой вопрос. Но если он в курсе, почему до сих пор медлит? Почему он не вникает? Неужели он не видит, что происходит сейчас во всем мире? Неужели он не видит этот коронавирус? Неужели он не видит эту ситуацию? Я хочу тебе сказать, Бог все видит. Bonjour, mon frère Robert, que Dieu te bénisse. Я хочу тебе сказать, что Бог все видит. И Он имеет контроль над всем. Нет ничего такого в этом мире, который могло бы прийти так и удивить, и заставило бы Бога врасплох. Который удивило бы Бога так настолько, чтобы Он прямо сказал: Бог, как это так? Что происходит? Нету ничего такого, святые. Даже эта ситуация с коронавирусом. Бог в курсе этой ситуации. Бог знает об этой ситуации. И я убежден, что у Бога есть выход в этой ситуации. У Бога есть выход. И не только ситуация с коронавирусом, которая является общемировым, общемасштабным, я хочу также вести и показать тебе, что и в твоей ситуации, о которой, возможно, никто не знает, это же не как коронавирус, который весь мир знает. Ты сам, возможно, сражаешься с этой ситуацией. Возможно, ты сам как бы бьешься. Послушай, дорогой, брат мой, сестра, просто друг. Бог в курсе твоей ситуации. Эта передача называется «Помощь из святилища», что означает «помощь сегодня и сейчас». Другими словами, когда ты слышишь это слово о том, что у Бога есть помощь для тебя, если ты сможешь это принять верою, и любой момент, когда ты слышишь это слово, независимо сегодня, завтра, это помощь сегодня и сейчас. Сейчас именно в тот момент, когда ты его слышишь, есть выход для тебя. И я хочу уверить тебя, что Бог, которому мы служим, Он силен спасти, Он силен избавлять. Он силен благословлять. Он силен защищать. Он силен исцелять. Он силен освобождать. И Он силен все это делать именно для тебя. Не для кого-то далеко, именно для тебя. Поэтому сегодня я снова хочу сказать, что Бог любит тебя. Бог любит нас. Он любит всех нас. Это помощь нам сегодня. Просто прими Божью любовь. Прими Божью заботу. Позволь просто, чтобы Бог, Он показал тебе свою любовь. Пусть то, что ты проходишь, пусть эти обстоятельства не говорят тебе о неверности Бога. Пусть эти обстоятельства как бы тебя не свидетельствуют о том, что Бог перестал тебя или же меня любить. Да нет. Это самая последняя ложь, которую нужно верить, что Бог перестал тебя любить. Никогда. Бог тебя не перестанет любить. Приветствую тебя, дорогая сестра моя Оля. Финляндия, приветствую вас, благословляю вас. Так что никто не сможет тебя обратно показать. Бог любит тебя, и тебе, и мне, нам нужно в это верить. Нам нужно в это верить. Помните Даниил? Когда он был брошен в ров, даже царь забеспокоился, и он приходил. Он говорил: Даниил, Бог твой, которому ты неизменно служишь, смог ли Он спасти тебя? И каким был ответ? Конечно, да, смог. Да, Бог, которому я неизменно служу, смог спасти. И Он не изменился. Сегодня Он тот же самый, святые мои, дорогие друзья, дорогие братья и сестры. Я благословляю вас сегодня.
Следующую пятницу у нас будет онлайн. Это будет очень важно. Я буду просто говорить о том, где же Бог в этой ситуации, которая происходит во всем мире. Где Бог? И что Он делает? Почему Он не действует? Или же почему Он действует? Или каким образом Он действует? Поэтому я приглашаю всех вас. Добро пожаловать. И я также хочу вам сказать, что я открываю канал YouTube, потому что иногда придется туда именно вещать. Если Facebook еще будет блокировать, придется мне, наверное, переходить иногда на YouTube. Буду стараться, чтобы Слово Божье не находило такие препятствия. Заблокировали мой аккаунт на неделю, я не знаю, причина не было, ничего такого не публикую, ничего такого я написал им, но ответа не было. Поэтому буду открывать канал YouTube, я поставлю ссылку, вы сможете туда найти все старые проповеди, которые были помощь и святилище. Потому что некоторые спрашивали, но где можно их посмотреть, пожалуйста, они уже готовы там. Я потом поставлю просто ссылку, вы можете туда зайти, и все они проповеди, все эти проповеди, которые я уже делился, вы сможете их там найти. И, конечно, если вы сможете подписаться, тоже неплохо будет. Подписывайтесь, поддержите этот канал, также комментируйте, пусть Бог нас благословит. Хочу сказать тут напоследок, Христос все еще на троне. Иисус Христос все еще на троне. Нет никакой силы и никакой ситуации, которая бы могла поколебать его трон. Нет, не было, нет и не будет. Пусть Бог благословит тебя. Я благословляю твою жизнь, я благословляю твой дом, твою семью, благословляю вашу поместную церковь. Пусть Бог благословит вас и пусть Бог хранит нас. Пожалуйста, не забывайте, вы также можете делиться этим эфиром в других группах на своей странице. С миром Божьим встречаемся в следующую пятницу. Это будет потрясающее время, я вам обещаю. С миром Божьим.